Друзья, всем привет снова. Вот сегодня у меня такой продуктивный день. Съездил с утра, купил молоко, сыр сварил. Сейчас опять пришли ненадолго в квартиру. Вот сейчас у меня там жена пол решила помыть. Ну, у каждого свои тараканы в голове, как говорится. Вот. Ну, а я займусь тем, что буду искать лаги на полу, потому что мне нужно будет в следующий раз протянуть пол, уже чтобы он не скрипел. Ну, по крайней мере, попробую это сделать, избавиться от этого скрипа. Я же лишнюю пыль убрать, чтобы тебе было. Ну, это понятно, чтобы мне было удобно, вот, да. И покажу вам заодно, как искать лаги, где они находятся. Если вот, ну, к примеру, пол покрашен, и понятно, да, что никак вот гвоздики никак не определить, где же они находятся. Именно только по гвоздям и можно будет определить, где находятся лаги. И для этого я взял с собой магнит. Вот такой вот маленький магнитик, мне его будет достаточно. И также взял еще с собой маркер. Я буду отмечать, где находятся у нас те самые гвозди, которые забиты влагой. И по этим же гвоздям я уже буду ориентироваться, куда буду вкручивать саморезы. Ну, как бы, в принципе, я вам уже все рассказал. Ну, все равно покажу еще на всякий случай. Сейчас жена закончит своим этим мойкой полов. Зато тебе будет легче тут, не пыльно. Ладно, это моя. Вот, в общем, ну и все, как бы сейчас начну уже поиски гвоздей. Так, друзья, начинаем искать наши лаги, где же они находятся. Ну, здесь, ладно, здесь вот можно понять, да, вот он, как бы, гвоздь, все, да. Здесь, смотрите, вот эта доска, вот я вожу, здесь она просто не прибита, нигде гвоздей нету. Здесь опять гвоздик, здесь опять не прибито. Вот. Ну, здесь, ладно, здесь понятно, здесь вот они, гвоздики идут, то есть как бы лага идет вот до туда, до конца. Вот. То есть как бы все нормально. Так, давайте будем смотреть следующую лагу. Вот, опять я нашел гвоздик. Вот, то есть тут как бы получается расстояние приблизительно вот. Ну, сколько здесь? Сантиметров, наверное, 50, где-то так примерно. Ну, возможно, там 45. Вот видите, да? Вот нашли. Где-то вот здесь вот она вот так вот должна проходить. Но здесь гвоздиков нету нигде. То есть вот эти, сколько здесь, 4 доски, они просто не пробиты. Потом опять идет доска, она опять не пробитая. Здесь гвоздь вот, пробитая доска. Здесь опять не пробитая, здесь пробитая. И вот так вот мы идем, не пробитая, пробитая, не пробитая, пробитая, не пробитая, пробитая. А теперь прикол. Смотрите. Вот эти все доски, дальше которые идут, они не пробитые. Пробитая, получается, идет только вот. Вот это вот. Это сколько у нас? Раз, два, три, четыре, пять, 6, 7, 8, 9, 10, 11 досок. 11 досок просто не пробитые, они просто тупо лежат на лаге. Вот так вот наши строители делали. Так, да, вот эта доска пробита. Здесь я опять уже все просмотрел. Как вы видите, здесь опять ничего не пробито нигде. И лага где-то вот здесь вот идет. То есть, скорее всего, она где-то вот здесь вот, наверное, заканчивается. Либо здесь. А эта лага где-то вот здесь заканчивается. Либо где-то вот здесь.
То есть, короче говоря, тут вот нашелся гвоздик. Видите? Все. Нету гвоздей. То есть, короче говоря, здесь еще нужно будет пофантазировать в поисках этих гвоздей. То есть вы прекрасно понимаете, да? О. Сейчас я вам покажу примерно. Так, то есть вот у нас идет наши доски. Вот так вот, да? Лежит вот так вот лага, к примеру, да, до середины, где-то там. Все, она здесь дошла. Они ее не хотят делать длинную, то есть не сделали длинную. Они просто сделали вот здесь вот коротыша, где-то вот до сюда. И набили вот так вот. И здесь перехватили, и вот здесь перехватили. А эти доски они просто положили без гвоздей. Поэтому пол скрипит. Их все нужно прошивать и искать все лаги, которые лежат. И все их нужно будет прошивать. То есть как бы они могут положить и вот так вот могут положить лагу. И вот так вот могут положить лагу. То есть как им бредет в голову, так они раньше и ложили. Потому что вот на той квартире, где мы сейчас живем, я там пол вскрывал полностью, делал стяжку. То есть у меня было вот такой вот вариант. То есть они вот так вот криво положили лагу, вторую как-то, блядь, вот так вот. То есть ну, там вообще в хаотичном порядке. Вот, короче говоря, вот такие вот сюрпризы нам СССР присылают вот до сих пор. Вот, так что сейчас вот пол начинает подсыхать, и я продолжаю искать все наши гвоздики, пытаться искать, где проходят лаги. Вот, то есть, короче говоря, пока пошиться мне здесь придется весь день, я так думаю. То есть не день, а вечер, потому что время уже 9 час вечера. Мы вот так вот поздно пришли, я думал, я сейчас быстренько хоп-хоп, а тут нужно еще и не только хоп-хоп. Ну вот, друзья, с поиском гвоздей я уже закончил. Как вы сами видите, они идут не везде, там где-то через доску, где-то через 2-3, а где-то и через все 10-11. Ну, завтра я еще возьму магнит помощнее, может быть, где-то я и пропустил, хотя навряд ли, потому что вы видите, как я магнитом шабаркал. И он по-любому должен был найти гвоздик, потому что слой краски не такой, что и большой. А еще жена мне заказала шуруповерт, так что скоро будет обзор нового шуруповерта, потому что старый шуруповерт у меня уже все крякнул. Он хочу заряжаюсь, хочу не заряжаюсь, да и кому он там заряжается, на один раз шуруп засверлить и все. Вот. Так, ну вот вы сами видите, да, почему у нас скрипят полы, потому что доски не прошиты все, а идут через несколько там досок. Вот, и они спокойненько лежат и шоркаются друг об друга, потому что доски со временем ссыхаются, получаются щели, а так как они еще не закреплены, идут там через какое-то количество, поэтому они спокойненько скрипят и действуют на нервы вам и вашим соседям. Вот, это нужно дело все исправлять, конечно же. Ну, что еще скажу в завершении. Если это видео для кого-то было полезным, друзья, пишите комментарии, ставьте лайки. Для вас это будет несложно, а мне будет приятно. Ну и на этом я буду с вами прощаться, друзья. Всем пока и до новых встреч.